Здравствуйте, уважаемые пассажиры! Вас приветствует экипаж вертолета Ми-8. Сегодня мы отправимся на юго-восток Камчатки. Мы пролетим над вулканами, которые являются объектом всемирного наследия ЮНЕСКО. А также увидим Курильское озеро. Оно считается самым медвежьим местом на всем полуострове. Желаем вам приятного полета. Перед нами открывается плато Мутновского вулкана. Это одно из самых больших геотермальных месторождений в мире. Через трещины выходит вулканический газ. Столбы пара могут достигать 1 километра в высоту. Высота же Мутновского вулкана составляет 2322 метра. Это действующий вулкан. Последний раз извержение произошло в 2000 году. А в 2008 году российский парашютист Валерий Розов прыгнул в кратер Мутновского вулкана. Приземление вышло удачным. Сейчас мы пролетаем над вулканическим массивом Ксудач. Его кальдеры и кратеры заполнены озерами. В 1907 году здесь произошло катастрофическое извержение. Оно в буквальном смысле потрясло половину мира. По силе оно было сопоставимо с грандиозным извержением вулкана Кракату. В 1883 году вулкан в Индонезии уничтожил большую часть острова. Мы достигли Курильского озера. Оно появилось в результате мощного вулканического извержения. Позже земля просела и образовалась кальдера. Она постепенно заполнилась водой. Посередине озера находится остров Сердце Алаида. С ним связана легенда о вулкане. Алаид уединился в Охотском море, но оставил сердце камень в этих местах. На Курильском озере проходит самая многочисленная медвежья рыбалка. С июля по сентябрь идет нерест нерки. В это время воды почти закипают от количества рыбы. И медведи собираются здесь, чтобы вдоволь полакомиться лососем. Популяция бурого медведя на Камчатке самая крупная в России. Мы пролетаем над уникальным природным объектом Кутхи-Небаты. На языке ительменов это означает «лодки бога Кутхи». По легенде, мудрый ворон Кутх оставил сушиться здесь свои лодки. Юг Камчатки – край удивительной красоты. Но нам пора возвращаться. Спасибо, что были с нами. Надеемся, что полет вам понравился.